Ведь ты смотришь в окно, но тебе все равно. Ты не вспомнишь его, доходишь в кино. Дождь идет за окном, и в бокале вино, но в душе лишь минор. Ты не веришь в любовь. Вроде бы солнце светит, но тогда чего так тебе грустно? В своем дневнике зарисуешь всю боль. Думаешь, может поддаться в искусство, но тебя, увы, не сбежать. Упав на кровать и рыдая в подушку,